Ольга Либердовская. Стихотворение «Маки, море, кипарисы». Маки, море, кипарисы, троллейбусы старинные и горы, друзья мои, актеры и актрисы. И кажется, домой еще не скоро, но дождь тоскует, Симферополь хмурый. У всех проблемы, и ложатся строки. Нельзя позволить, ну хотя бы халтуры. Мир жалуется, я здесь одинокий. Мы едем в Ялту, у меня есть дело. Пускай везет и душу рвет автобус. Неужто нет тоски моей предела? Совсем сам шел с ума ты, пестрый глобус.